Удочка клюет. Сорога. А поехал за ершом. Белый маленько уже. Хорошо. Всем привет, дорогие друзья! Сперва хочу поздравить всех с наступившим Новым годом, с наступающим Рождеством, пожелать вам всем здоровья, побольше здоровья, потому что это самое главное. Остальное все приложится. Ну, сегодня решил выехать на рыбалочку, поконтачить маленько налима. Начнем. Время уже, потому что много. Думаю, клев где-то уже должен начаться. Рыбачить сегодня мы будем на джиголовку. На ершиков. Ну и на всем известным на ершей. О, что-то им жарко тут стало сильно возле печки. Их маленько в сторону, что-то подсыхать стали. На улице сегодня где-то 35 градусов. Морозец. Хорошенький такой. Печку затопил в палатке, вроде теплеет. Посмотрим, что нам в новом году принесет Енисей на первой рыбалочке. Хочу попробовать сегодня еще моргалку подцепить, посмотреть, что будет с моргалкой. Сейчас пока без нее. Так, друзья, была поклевка сейчас первая. Не подождал, надо подождать. Ну как поклевка, я положил удочку, пока тут делом занимался. Удочку в руки взял, а он схватил в это время. Если не успел, он что, по-моему, ерша съел. Но ощущением так, съел ерша. Сейчас насадим нового. Ну, это уже радует, что что-то там есть. Рыбка какая-то. Опа! Вот он. Слушайте, на ощупь вроде ничего такой. Нормальный, друзья, налимчик. Кстати, живот, не знаю, наверное, да, вытер об этот. Вот такой нормальненький, килограммчика 3, наверное. Ну вот, только спустил сразу первый налим в студию.
Хорошее начало. Кстати, взял отлично. Сильно долго не мучил ни меня, ни наживку. Я сегодня, кстати, вот с такими вот полами взял попробовать, как с ними вообще будет. Они маленько маленькие для моей палаточки. Ну, а так, в принципе, да. Сразу чувствуется, снизу не тянет холодом. Наживка, что ли, слетела, что-то так по ощущениям легко стало. То ли слетела, то ли... Блин, ну, не чувствовал, чтобы поклевка была. Точно, что такое-то? Блин, может, сильно возле печки передержал их. Они у меня, может, подварились маленько. Вот у меня последний ёрш. У меня там еще есть сорожка. Сорожку порежу, если что. Так, друзья, вот он еще один. Только камеру выключил. Включил. Бан с поленом по голове. Чтоб не путал мне тут ничего. Вот такой же, наверное. Может, чуть-чуть поменьше. Кстати, берут активно, хорошо. Вот опять поклевочка была. Что-то резко дернул сразу. О, клюет, клюет. Сейчас заглотит хорошо. Вообще на лемяке сегодня что-то как звери. Какие-то хватают. Хорошо хватает наживку. Блин. Мне прям нравится сегодняшнее начало рыбалки, да и начало года на рыбалке. Рыбка есть. Ну вот этот последний, наверное, килограмма 4 будет. Хороший налим. О, опять подошел. Опа. Есть. Есть, друзья. Вот они, как палка. Вообще как палка, длинный. Худой. Какой-то весь больной. Ну, фиг поймешь, что с ним там было. Ну вообще нормальный сегодня клев. Один за одним. Занес сорожку. Если что, ее порежу. Потому что ершей больше нет, было всего 3 штуки. Блин, поклевочка была. Ну, где ты, друг? Наживка вроде на месте.
Оба. Есть. Есть, дружок, попался. Нормальный. Терша, тут уже одни ножки дорожки остались. Скоро, чую, перейдем на сорогу. Сейчас подцепил мигалку. Попробую с мигалкой, что будет. Опа. По ощущениям вроде неплохой. Ну, не, килограмма 3. Такой тоже килограммчика 3, наверное. Нормальный. А этот вообще вот один. Смотрите, какой-то больной какой-то. Весь что-то вот рано. Такое ощущение, что на самолове сидел где-то. Башка здоровая, сам худой. Какой-то больной, одного глаза что-то нету. Собакам, курам пойдет. С освещением маленько натяг. Тут как бы над лункой повешал я фонарик налобный. Не знаю уже, что придумать с освещением. Надо на Алике полазить, что-нибудь интересное посмотреть там. Потому что таскать с собой аккумулятор вообще не вариант. Надо что-нибудь такое. Пауэрбанк зацепил. И все. И быстро, и светит хорошо. Ну, сейчас пока так. Что есть, тому и рады. Кстати, с полами, да. Вообще отлично. Только полы надо размером с палатку. Ну и под печку что-то думать тоже. Чтобы не прожечь их. Потому что внизу там жарить нормально от печки. Еще один. Ну этот, по-моему, нет, не приговорил еще ерша. Еще есть ершик. Нормальная сегодня раздача. Налим просто бешено клюет. Есть. Носорогу берет. Он ерше еще надыбался там в багажнике. Сейчас маленько тает, перейду на ерша. Что-то сразу не посмотрел. А у меня там старые ерши есть. Сейчас пока оттает, клев может закончиться. На ерша как бы поактивнее берет, чем носорогу. О, блин. Опять поторопился. А сейчас, по-моему, сожрал. Или укололся, или сожрал.
Чё такое-то, блин? Опять сдернул. Мелочь, наверное. Не может нормально взять. Начинается у него вот это вот дербанье. Ну все, сейчас точно последний ёрш. Сколько сейчас налимов поймаю. И буду завязывать с рыбалочкой на сегодня. И так уже нормально 8 штук. Я прям рад сегодняшней рыбалке. Она удалась. Так. Опа! Подождал маленько, пока он заглотит получше. Ну, неплохой. Ну, неплохой. Да, килограмма 3. Даже побольше, может, около 4. Ты мне мозги парил, не ты. Если ты, то ты пойман. Ну вот такая, друзья, сегодня получилась рыбалочка у нас. Просто великолепная. Я счастлив сегодняшнему клеву. Клювало просто бомбически.